Сегодня 12 апреля, суббота, 2025 год. Я у себя на даче. Сегодня очень ветрено. Вот я выбрала минуточку, чтобы снять видео. Сейчас покажу, какие произошли изменения. Вот здесь я многое спилила, многое убрала. Но пока работа еще в самом начале. Вот эта яблонька, я думала, что она вся сухая. Но когда я хотела ее спилить, оказалось, что ствол живой. Поэтому я ее пилить не буду. Ветки я пока не успеваю убирать. Вот. С этой стороны, справа, пока ничего не делаю. Здесь вот терновник или слива выросли сами собой. Посмотрим, вдруг плоды будут. А уж если не будет, то, конечно. Здесь вот кусты были, я их немножко спилила. Вот они лежат. Вот начала обрабатывать куст жимолости, омолаживать, которому 30 лет. Я его сажала в 94 году. Вот не знаю, видно будет или нет. Вот здесь я срезала. Но пока только начала. Сегодня погода не для работы. Ну так все шумит. Но зато удалось сделать праздничные букетики. Завтра праздник. Вот такие вот букетики у меня. Я вас поздравляю с вербным воскресеньем. Вся эта вербочка выросла у меня сама собой. И собрала я ее, потому что вот эти кусты приходится убирать. Вот здесь вот она. Вот сегодня пойду дарить своим знакомым. Сейчас тут перешагну. Ну и вот здесь я тоже немножко сегодня поработала. Вот та яблоня, которая растет кустом, оказалась в нескольких местах живой. Пока я ее не всю спилила. Но вот эти ветки справа, кажется, что они еще не убраны. Они спилены, просто не убраны. Вот. Дерево, которое я не смогла уронить, не хватало сил, упало при помощи ветра. Вот оно, ветер помог. Такие дела. Сейчас мы зайдем в то место, откуда я обычно показываю. Какая красота под ногой. Все покрыто мхом. Какое чудо, как в лесу. Разве можно все это убирать? Это надо беречь. Вот эта яблонька. Здесь волчки уже идут живые, поэтому пока я не трогаю. Было в прошлый раз чуть-чуть была живая кора, и я спилила, но верхушка оказалась вот с почками живыми, поэтому теперь я делаю все осторожно. Вот так вот сейчас все это смотрится. Вот такие вот ветки. Потихоньку убираю, но еще не все.
А это вот с той стороны от дорожки. Я даже боялась туда заходить, но сегодня решила все-таки зайти туда. Даже страшно. Здесь не пробраться. Давайте здесь пройду, где я резала жимолость. Тут уже тропинка образовалась. Вот сейчас покажу вам границу моего участка вот с этой стороны. Это вот была яблоня анис, но она и в то время уже была гнилая. Вот как она развалилась. Вот там вижу столбики. Вот один. Вон там второй. Это крайний. И вот еще один. И вот сюда уже можно пройти. Но я тут ничего не делала. Просто здесь место такое, что можно пройти. Вот так вот. Вот они, столбики. И вот остатки забора. Красота. А здесь вот каких-то 2 дерева. О, какие высокие, аж шею ломит. Верхушку даже не достать камерой. А это он соседский печальный домик. Вот так. Ну и у соседей то же самое. Хотя в то время, когда мы занимались дачами, у них был просто огород. У них не было насаждений. Красота и тишина. Никого нет. Ни одной живой души нет. Вот здесь в кустах вырос дикий крыжовник. Вот видите? Сам вырос. Видимо, птички принесли семена, и вот он пророс. Ну вот давайте будем выбираться отсюда. Вот вышли на дорожку.